Здравствуйте, уважаемые наши зрители! Всем огромный привет, кто пришел сегодня сюда, чтобы вместе встретить долгожданное лето. И хоть погода иногда балует нас теплом, все же, думаю, нам ничего не испортит наше настроение. Сегодня здесь собрались юные, веселые, энергичные, обаятельные, привлекательные, а точнее самые-самые. Мы начинаем наш концерт, посвященный Дню молодежи. Под ваши аплодисменты. И мы приветствуем самую неординарную молодежь с танцем ретро. Под ваши аплодисменты. Крутится, вертится шар головой, крутится, вертится над головой, крутится, вертится, хочет упасть. Кавалер барышню хочет украсть. Где эта улица, где это дом, где эта барышня, что я влюблю? Вот и эта улица, вот и этот дом, вот и эта барышня, что я влюблю. Плечики белые, в глазках огонь, я положу ей на сердце ладонь, лаской из дома с собой уведу. Верьте, не верьте, имейте в виду, только пустите меня за нее. Я расскажу ей про чувство свое, ей подарю ни сапфир, ни алмаз. Шарик земной один будет для нас. Крутится, вертится шар голубой. Расплескалось небо по глубоким лужам, и дни последние поет зима. И хотя немного мир еще простужен, но все же это весна. А твой взгляд сегодня ярче солнца светит, и блеск улыбки просто не унять. Я сдаюсь без боя, жду, когда стемнеет, чтоб с неба звезды украсть. Я украду все звезды для тебя, и пускай на небе пусто будет, на всей земле ты у меня одна, любимая, любимая. Я украду все звезды для тебя, пусть меня за это не осудят, на всей земле ты у меня одна, любимая, любимая. С приветственным словом приглашаю главу муниципального образования Большекошелакское сельское поселение Алексеенко Галину Алексеевну. Я рада приветствовать вас сегодня на этом празднике и поздравить вас с Ярским июньским днем молодежи. Почти каждый взрослый человек вспоминает свою молодость как самые лучшие годы своей жизни. Это бесконечная череда ярких событий, время обретения лучших друзей и надежных знаний. Но будущее зависит от вас, от того, какими вы станете и какой сделаете нашу страну. Уверены, наше молодое поколение понимает, что в современном мире успешен тот, кто имеет активную жизненную позицию, умеет отстаивать свои принципы и взгляды. Ну а мы продолжаем наш концерт. Молодость – это время дерзаний, поисков, открытий и реализации самых смелых идей. Кто-то из вас уже закончил школу, кто-то готовится к продолжению учебы, кто-то ищет работу, а кто-то любовь.
Встречаем дуэт Алексея Казакова и Татьяны Билан. «Любовь проказница». Девчонки, подкати бочонки, утверждаю четко, отвали коробку. Я тебе не пара, глянь-ка на себя, уходи, деревня, я не для тебя. А любовь проказница иногда кусается. Если веришь мало, то пиши пропала. А любовь проказница с чувствами играется. Счастье улыбнется тому, кто не сдается. Where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Where'd you get that body from? I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my daddy. Начался день красивой песни, душе моей вдруг стало тесно. Рвалась куда-то в облака, как быстротечная река. Меня обняли нежно руки, а мне хотелось выйти от скуки. Она чужая, далека, это не то, это не та. Не ты сейчас со мной рядом, не ты с рассветом и закатом, не ты ласкаешь меня взглядом, не ты, увы, со мной не ты. Не я обдую твои губы, не я, и это меня губит. Не ты, другая меня любит. Не ты, увы, со мной не ты. Снежок речной волна целует ласково, а по речке лодочка плывет, плывет. Засиял рассвет в лужах цветными красками, и в кустах соловушка поет, поет. Солнышко над речкой косы разметало, выбежало утро новый день встречать. А мое сердечко в плен к тебе попало, и любовь свою не стану я скрывать. А ты знай, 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 что я люблю, люблю твои глаза, красивый голос твой. А ты знай, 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 что я счастливая, когда ты рядышком со мной. Садовые столы сваты проходили, да невестина роднее речь говорили. Даря ты, душа, даря хороша, да невестины роднее речи говорили. Даря ты, душа, даря хороша, да невестины роднее речи говорили. Позабудь об этом дне, он не нужен никому. Не читай нотации мне, мама, это ни к чему. Снова к друзьям я своим улетаю, что меня тянет сюда, я не знаю. Без музыки мне оставаться надолго нельзя. Музыка
звезд. В тот миг паду к твоим ногам, и миллионы алых роз я просто так тебе отдам. Я брошу мир к твоим ногам, тебя согрею всей душой. Я все, что есть, тебе отдам. Ты будешь счастлива со мной. Ты молод, здоров, нет подарка дороже. Открыты пути, целый мир на ладони. Желаю любви в этот день молодежи. Пусть радостью светлой он будет наполнен. Желаю вам ничего не бояться, к вершинам идти, ни на миг не робея. И вечно душой молодым оставаться, лишь в плане достатка с годами взрослея. Бросай тени в полумрак, а я стою, ищу любовь в твоих глазах. А я курю, и мне плевать на белый свет. Пусть все померкнет в дымке сигарет. Стоп, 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 музыка. Вот эта девушка и ночь. Стоп, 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 музыка. Мы прогоняем скуку прочь. Спасибо, это была финальная песня. С праздником, дорогие друзья!